Добрый вечер. Заказал печку-буржуйку в свой коттеджный поселок в фирме «Печной царь». Общался с Дмитрием, прошу прощения, с Виктором-менеджером. Все великолепно, в течение буквально там получаса-часа обговорили. Через 2 или 3 дня приехал замерщик Александр. Мы еще раз пробежались по сайту, он порекомендовал, уже по факту дома, на какой печи нужно остановиться. Вот. И, в общем, выбрали вариант Эрик, не помню, Эрик, пусть будет Эрик. И все, и доставка была назначена ровно через неделю. Приехало два мастера, Максим и Алексей. 12 начали, 6 закончили, 6 часов, как и было обещано. Ребята молодцы, искренне старались, работали, как говорится, не покладая рук. Все сделали великолепно. Вот сейчас происходит первая протопка, небольшая дымовая завеса, но как ребята объяснили, что это сейчас все внутри прогорает, поэтому этого не избежать. Огромное спасибо компании «Печной царь», установщикам, замерщикам, менеджерам. Ребята молодцы, так держать. И, господа, заказывайте в этой компании буржуйки, печки, камины, все по высшему разряду. Будем надеяться, продолжит, простоит, прослужит долго и надежно, без нареканий. Еще раз спасибо.